Спасибо большое. Розпадуться три пороги на воду, розпадуться.
Вы мне хотели чуть печенье? Можно? А? Да. Тихо, кажу, увертюра, припиніть розмову. Та що за Боже було, теж мені культура, більше не опереджу, хто без поводів. Оксана Козова, Волинка, ну як світ, великий достав, світ не ночі, кримінал, називається світ непиталості, вічно осень, вічно весна. О, Господи, знайди на цій щодні, обмикаю ваші вічні, прости гріхи, пробуйте спасіння, та спасіння всіх оборони. О, Господи, сіль на світ, сили серця не пролуні, щоб зажити, не вийде, повстати світ, великі краси, українська мова, яка швидкість було світла. Слово, вчити покохав, всі слава, засмішки і слова, безпечну кру ворожого дітей, сповнені повні прав, загадки до славою, не свободно, що не говорить, нічим не коробку, що не говорить, вичерає тут, не говорить, і це світла, робота. Раз говорить, шукає люди старі, люди старі не знайшла, що говорить, неначе стане молодий і заспіває, і стане жити, поділати все духи, і молодость його, вітає весело любов. Що зробила все своє, чого слышно все, того, що бачите, старі водило, зробила весь. А що ж він зробить? Добре жити вночі, як усе кинеш, вже вночі світи. Зараз такого не настане, не прийде. Буває, він це не яє, скажи сонечки збиває. Це не яє, як не те, це не так, і буде стежити. Послушай, а в шахматы играть ты умеешь? Не смейся, милая, я тебя серьезно спрашиваю. Когда мы сегодня играли, ты так смотрела на доску, будто бы все понимала. А когда я сказала «шах», ты замурлыкала. Ах, какой же был хороший ход. Я бы, конечно, выиграла, если бы не этот противный конь. Подобрался к моим фигурам. Послушай, а давай играть, как будто бы ты черная королева. Знаешь, если ты сядешь на задние лапки, а передние прижмешь к груди, то будешь совсем как черная королева. Я вижу, что я с вами. Даю его старые люди, чтобы они
Не повторяйте. Знаешь, я сейчас расскажу тебе все, что я знаю про зазеркальный мир. Поверь, там есть вот эта комната, которая начинается прямо за стеклом. Она совсем такая же, как наша гостиная, но только все там наоборот. Если распахнуть дверь чуточку пошире, можно увидеть кусочек коридора в том доме. Он совсем такой же, как наш. Но кто знает, вдруг там, где его не видно, он совсем другой. Как бы мне хотелось попасть в зазеркалье. Там должно быть столько всяких чудес. А давай играть, как будто мы можем пройти туда. Вдруг стекло станет тонким, как паутинка. Мы сможем шагнуть сквозь него. Посмотри, он и правда тает, как туман. Пройти сквозь него теперь совсем не трудно. Через миг Алиса прошла сквозь зеркало в зазеркалье. Она осмотрелась и тут же заметила, что комната на деле такая обычная и скучная, какой казалась из-за зеркала. Портреты на стене были живые и о чем-то шептались, а круглые часы, стоявшие на каминной полке, улыбнулись ей. На столе лежала какая-то книга. Алиса взяла ее и стала листать. Она надеялась, что сможет прочитать в книге хоть одну страничку, но все было написано на каком-то непонятном языке. Ну, конечно, это же зазеркальная книга. Если я поднесу ее к зеркалу, то смогу прочитать. Болталось, крепкие шаги пылялись по ноге и крикотали зюльки, как музыки мове. Побойся, Бармамота, сын, он так сверлет и дик, а в душе прыгает исполин, злопасный карандаш. Раз, два, горит трава. Зый, встречает меч. Два, и голова коротает с плеч. Очень милая стишки. Но понять их не так-то легко. Ей даже самой себе не хотелось признаваться в том, что она ничего не поняла. Зачем я сюда пришла? Первый раз. Ваше Величество. Я просто хотела взглянуть на сад, Ваше Величество. Разве это сад? Это действие. Или это просто можно пустить? А еще я хотела подняться на вершину холма. Разве это дом? Это такие холмы? Кроме этого, просто... Ну нет, никак не может быть равниной. Это уж совсем ерунда. Разве это ерунда? Знаю, какую ерунду. Это разумно, какой слова. По-моему, зазеркалье страшно похоже на шахматную доску. Только фигур почему-то не видно. Здесь играют шахматы. Весь этот мир шахматы. Как интересно! Как бы мне хотелось, чтобы меня приняли в эту игру. Я даже согласна быть пешкой. Только бы меня взяли. Хотя, конечно, больше всего мне бы хотелось быть королевой. Она робко покосилась на настоящую королеву, но она только милостиво улыбнулась. Это легко можно устроить. Если хочешь, что из белой королевской пешкой, ты сейчас стоишь как раз на второй линии. Ты берешь скоростной, станешь королевой. И, как ты знаешь, белый конь прыгает через клетку. Так что ты посмотришь туда по паровозе. Ты сразу же оказываешь четвертой. Там ты встречаешь тру-ля-ля, тра-ля-ля. Это как разлитый водой. Чувствуешь, что уже шалтай болтай. Чего ты молчишь? Разве я должна что-то сказать? Ты успела поблагодарить меня за мое любезное пояснение. Что же, ты понял, что ты сделала?
Значит так, снарядка сразу за столицей. Ты не успокойся. Один зритель на коне проведет тебя через него. Но на 8-й клетке он становится красным. Ты станешь королевой, но сразу по этому поводу не требует. Если не знаешь, что говорить, то это французский. И, кстати, ты пойдешь расти с тобой, с помню, кто такая прощала. Алиса принялась размышлять о том, что теперь надо печь, и что сейчас ее ход. Ніяко і не пізнала, а може, потім нагадала, сказавши, снилося дурні. Я зрадів би, твоє диво, ти моє довго чорнобрів. Якби побачив, нагадав, веселе та молодеє, колишні лишень колихеї, Я заридав, що неправдиво, а сном лукаво розійшлось, слізьми, водою